Приветствую, друзья! Мы на канале Клуб Рыбака. Всю неделю у нас была жара под 40, а к концу недели, когда уже выходные, похолодало. Ветер и плюс 15 примерно где-то. Сегодня рыбалка по карпу. Буду ловить с берега, не на лодке, на поплавочную удочку, на фидер, на донки. Так что оставайтесь, дальше будет интересно. Бондюэль, молодая кукуруза. Такая. Да, прохладно. Приехал сегодня на рыбалку, ребята. Не знаю, будет карп брать сегодня. Попробуем. Не знаю. Потеплеет, может. Но вчера прям сильно ветер дул. Ну и на сегодня по прогнозу стоит ветер. Решил приехать на свое старое место. Так, вроде пузыри есть, значит он ходит. Проверим. Так, удочку закинул сейчас. Прикормку замешаем. И будем ловить. Ну, для начала подкормимся кукурузкой. Пока замешивать бы, может, подойдет. Ну, для начала пойдет. Все. Ну, как обычно, будем ловить на остатки моей прикормки с прошлой рыбалки по карпу. Вот такая сектор. Что мне осталось? А вот перец остался, клубника. Немножко снасти здрасте. Ну, по чуть-чуть я оставил. Сейчас замешаем все вместе. И будем пробовать. Так, где мой ножик? Здесь затишек. Выбрал место свое старое. Там пошире может быть, но смотрю, там волны, а здесь потише. Ну вот на такую вкусняшку должен карп подойти. Я так думаю, запах, конечно, не... Еще небольшой. Перед этим сход был. Хорошо заглотил. Так, выставил я все донки. Сейчас соберу фидер. Вот такой у меня фидер Акуда 420 с тестом 50-120 грамм. Поставлю фидер на него, кормушечку.
Да, погодка, конечно, сегодня прохладная. Всю неделю жарко было до 40, а к концу недели похолодало. Не знаю, поможет нам это или нет, или помешает. Ну, такой фидерочек. Поставлю катушку простую здесь, 5000-ку. Ну, в прошлый раз я на этот фидер поймал карпика такого зачетного. Друзья, ну что, забиваем кормушку, цепляем кукурузу вперед. Что-то клюнуло. А, небольшой как. Зацепит его. Ну, удочку за этого. А, куда ты? Мы его так вытащим. Думаю, уже хороший взял. Чуть удочку не утащил. Блин, бежал. Стандартно идет. Крупный, наверное, икру отметал, болеет. А мелочь поклевывает. Блин. Ну, таких надо отпускать, вкуснее потом. Хотелось бы передать привет своим подписчикам. Спасибо, что вы меня поддерживаете, комментируете мои видео, ставите лайки. Также передать большой привет группам рыболовным моего района. Это охотники и рыбаки Аиртау. Отдельный привет хотелось бы передать ребятам из Астаны. У них группа в WhatsApp, в которой я состою, называется «Щучий клев». Также есть канал в Ютубе у Сергея, называется «Щучий клев». Хорошее видео, всем советую пройти по ссылочке и посмотреть. Также, друзья, хотелось бы поддержать канал своего земляка. Это называется «Рыбанутый КЗ» в городе Кокшетау. Зовут его Александр. Хорошие видео снимает, везде старается выезжать, как летом, так и зимой. Красивые видео, рыбалка в разных местах Северного Казахстана и Акмолинской области. Так что, друзья, поддерживаем, ставим лайки, если вам понравится их видео. А мы будем продолжать нашу рыбалку. Поклевочка. Карп. Тихо, тихо. Хороший. Ну, такой, как обычно здесь клюет. Только поставил камеру на зарядку, смотрю, поплавок поплыл, поклевка. Ну, если клюет, то хорошо. Ну, такой карпик, грамм 700. Ну, что-то очередная поклевка, друзья.
Ну, наверное, плотвичка. Сейчас посмотрим. Если карп, он сразу притапливает поплавок и топит. А это что-то притопит, отпустит, притопит, отпустит. Хотя может и линь так поклевывает. Ну, вот. Сейчас посмотрим. Чебак это. Ага, вот он. Видите? Вот такая плотвичка. По поклевке уже характерно. Сразу видно, мелочь что-то или крупная. Вот такая плотвичка. Не дает карпу развернуться. Ну хотя если бы он здесь был бы, он бы, наверное, уже клюнул бы. Что-то есть, что ли? Да есть. Небольшой. Так вот. Вытащу. Фидер клюнул. Большой карпик. Смотрю, леска провисла. По леске определил ветер. Не слышно колокольчик. Ну, такой небольшой. Потом отпустим его в конце рыбалки. Ух ты! Прям под берегом взял. Хороший карпик. Блин. Не вижу, вода мутная. Ну, иди сюда. Давай. Сачок. Опа. Да ты чё? Какой сильный. Давай, сачок. Опа. Туда пошел. Вытащил. Ну, не сказать, что здоровый, но приятно было тащить. Уже покрупнее. Ну, возле берега прям. Вот такой клюнул. Чешуйчатый карпик за верхнюю губу. Ну, зацепился надежно. Думаю, где поплавок? А поплавка нету. Солнце уже не видно. Вот возле берега прям клюнул такой красавчик. Ну, иди в садок. Друзья, ближе к вечеру немножко потеплело, но ветер не перестает дуть. Может быть, все-таки клюнет трофейный карпик. Надеемся на это. И ждем его. Друзья, ну вот сегодняшний мой улов. 6 карпиков. Один сошел. Ну такие карпиков сейчас будем отпускать. Друзья, на этом рыбалку я закончил. Итог видели сами, 6 карпиков небольших, которые были отпущены. Так, в принципе, рыбалка я доволен сегодняшней. Хотя подвела погодка у нас, немножко ветер и похолодание было.
Так что, если вам понравилось это видео, не забывайте ставить лайки, комментировать. На все комментарии я отвечаю. Ну и кто еще не подписался, подписываемся на канал. Следующие рыбалки уже будут, надеюсь, поинтереснее. И погодка будет получше. Так что, друзья, всем пока. Ни хвоста, ни чешуи. Встретимся на водоемах.